Пару лет назад делал я ролики на Варшавском вокзале. Так заскочил надолго. Там, по-моему, 2 или 3, насколько я помню, сохранилось таких поездов. Синее воскресенье, хоть и вечер, но народу очень много. Это середина вокзала, ровная середина. Сейчас поднимемся наверх. Так, небольшой. В основном это вот здесь вот общественное питание сейчас развито. Тут куча кухонь разных. В общем, гуляние, сказать, для ленивого. Поднимаемся под купол здания. Я помню, как только его открыли, здесь людей вообще не было. Сейчас уже куча домов понастроено, все это. Естественно, много всего. Ну и сделано так вот под вокзал. В общем, ходи, гуляй. И кушай. Так вот, напротив барак был, да, деревянный. И вот перешли в такое вот здание. Всякие детские комнаты, аттракционы. Вот такой вот интересный. Ну, еще в другую сторону потом сходим, посмотрим. Вокзал.